is for fans. Конечно, я помог бы больше, там, и это все понимают. То, что идет по ходу боя, можем переходить с одного плана на другой очень быстро. Поэтому, находясь здесь, я стараюсь максимум дать раньше, чего невозможно дать прямо там, во время боя. Сейчас осталось где-то 25-26 дней, и я думаю, есть момент, который мы уже завершили в подготовке, тактическом, техническом плане. Сейчас объем и выйти на оптимальную форму. Это очень важно. Все идет по плану. На этот раз мы должны уменьшить 400 грамм, 1 фунт. И к этому подошли запасом. Остальное все как сложится. Это же бой. Мы же знаем, сколько великих людей планируют одно, а располагает Всевышний в этом. А то, что зависит от нас, мы все сделали. Let's go! Сегодня у нас спарринги, у Халиба сегодня 5 спаррингов по 5 минут с разными соперниками. Just chilling. And that's it. Сейчас он должен показать, на что он способен. Как он сам сказал, на этот бой он должен взять с собой все оружие, которое владеет. Значит, переходить от одного плана очень быстро. То, что подходит, к примеру, если получается клинч, захват морский, почему не втыкать? Если он внизу повалить, я думаю, не будет проблем. Все ставят 90 на 10. Что Хабиб настолько силен в борьбе. И я в этом говорю не 90 на 10, а 99. Что в борьбе Хабиб силен и в физическом плане, клинче, захват Хабиб мощнее. Феркус он опасен локтями, коленями, ногами, палками, чаще. Почему же избежать малейшего момента, чтобы ты оказался у нас есть тактическая схема, как обойти это все. Я думаю, во время боя увидите. Banzai!
очень рад за него, потому что он шел к этому всю свою карьеру, всю свою жизнь, к этому дню, к 7 апреля. Так что мы все будем ждать этого большого боя. И желаем победы. Сперва посмотрел, в какой форме он, когда отошел после боя с Барбозой. Он был в хорошей форме, я бы сказал. В такой форме он был, когда дрался Дусаков. Ну, был ближе к этой форме, когда дрался Джонсон. Ну, и сейчас требование таковы. Быть таким, каким не был никогда. И в этом время показать все, на что ты способен. Но сделать так, чтобы, если удается первым завершение, если удается пятым, где у тебя получается, значит, третий вариант. Есть 3 плана действий, которые отработаны, которые отрабатывают. Борьба, и все время борьба, контроль, находиться сверху, заставить выдох со соперника, потому что ты на нем. Другая это, как если я тебя в клетке прижал, оттуда дерешься, и нужно на твари, ты дал контроль на 5 раундов, который идет. И самый последний вариант, который команда скажет, иди в обмен. Во всех случаях иди в обмен, потому что раньше он пойдет Фергюсон. Потому что во время боев не видит за 2 года и ушатывает 7 раз. Это не может влиять на обоих, что бы он говорил. Мы реалисты, и мы должны идти в обмен, особенно в сетке. У него руки длинные, а боковые у Хабиба руки короткие, он должен сблизиться и пойти в обмен. В обмен сейчас Хабиб сильнее. На дистанции Джейкоб сильнее левой рукой, я бы сказал, Фергюсон. Поэтому надо близко подойти, когда в обменах, я думаю, Хабиб уронит его в эти позиции, если будет обмен. Today we're getting those sparring and little gloves in the cage room. Help Khabib get, just get ready, sharpen all those tools even more. A little different than usual with the big gloves, switching it up, sometimes big, sometimes little. So help him get ready, and it's going to be a strong day of sparring. Все понял, все-таки пятерка лучших и знаменитых бойцов входит Хабиб, и болельщиков у него немерено больше, чем у других. Это имеется в виду, если делать хотя бы половину пиара, то, что они делали другим бойцам, как Макгрегор и другие, Петтис или остальные, у Хабиба их очень много. Поэтому они начали делать ставку и рекламы, и в бою, и за официальный пояс на этот бой. Ну и сейчас просто представить, там где 3 миллиона чем-то подписчиков, после пояса могут 4 миллиона. И отношение данного становится совсем другим. Он понимает, что Хабиб, значит, человек, который может заработать и для организации, и для себя. Там они впереди нас идут, они больше понимают даже в этом деле, чем это может для них обернуться. Поэтому они сейчас делают сам на Хабиб. Я знал, что он к этому придет, потому что смешанные единоборства идут после футбола на 2-м месте. Я об этом всегда говорил, последние 5-7 лет и говорю, и отношение и республики, и России должно быть другое к нашим спортсменам. Это национальное богатство нашей страны. Это мужественная позиция наших мужчин. Это поколение, которое не готовит защитников Отечества. Это те люди, с которыми будут брать молодые ребята пример. Поэтому и отношение должно быть точно таким же к бойцам. Я считаю, после возвращения Хабиба с поясом, иншаллах, надеюсь, и отношения и республики, и страны изменятся. Мы это сделали впервые. Это то, что мы ждем, и то, что мы хотим. Six.